Откройте Евангелие от Луки, 21 глава, 17 стиха по 19. 17 стиха по 19. И будете ненавидимы всеми во имя мое. Ой-ой-ой, это страшно. И будете ненавидимы всеми за имя мое. Кто будет ненавидим? Скажи я. Это Библия, дорогой. Так что если кто-то тебя поливает тебя грязью, кто-то ненавидит нас, это порядка вещей. Слушай, дорогой, Бог сам сказал. Иисус же говорит, Его слово, Он говорит, что сбудется по-любому. Слово же Его должно сбиваться. Оно должно же исполняться. И на нас в том числе. Будете ненавидимы всеми людьми ради имя мое. Поэтому я благодарю Тебя, Господь, что мы ненавидимы некоторыми людьми. Слава Богу, что пока еще не всеми. Но почти все газеты, главные газеты на Украине уже написали какую-то статью о нас. Факты, совершенно секретности, ведомости. Слава Богу. Украина молодая и так далее. Почти всеми. Ненавидимы всеми. Это привилегия большая. Так. 18 стих. Но и волос головы вашей не пропадет. Басака высоко. Неважно количество или масштаб их ненависти. Пока Бог есть на троне, Он говорит, что волос даже с наших глаз не выпадут, если Он не даст на это разрешение. Дьявол может делать что-то, что он хочет делать, что-то, что ему угодно, но если Бог нас не предаст в руки их, мы будем живы и здоровы. Но не об этом я буду проповедовать сегодня. Я проповедую о другом. Я проповедую о 19 стихе. Проповедую о 19 стихе. Терпением вашим спасайте души ваши. На такой теме я проповедую. То есть тема проповеди сегодня. Терпением вашим спасайте души ваши. Когда мы приходим к Иисусу, есть много чего Бог обещает нам. Когда мы приходим к Христу, Он дает нам драгоценные и великолепные обетования о тех чудесных, хороших вещах, которые Он желает делать в нашей жизни. Брат и сестра, если вы пришли к Богу, если вы пришли в эту церковь, где проповедуется Библия, то поймите, Бог тебя не спас из мира, чтобы тебе было хуже с Богом. Бог тебя избавил от рук сатаны, потому что Он понимает и знает, что с Богом, с Ним тебе будет гораздо лучше, чем с сатаной. Так что никогда не жалей в жизни, что ты пришел к Богу. Во-первых, ты спасен. Тебе пошел в ад. Теперь ты идешь на небо. За это стоит радоваться. За это стоит жить. За это стоит быть благодарным до конца твоей жизни. Так что, когда Бог тебя спас, Он тебя спас к лучшему. Для блага. Спасение твое не трагедия в твоей жизни. Твое спасение не трагедия. Это событие. Это рождение, это возрождение, это, ты родился по-настоящему. За это тебе нужно, теперь надо праздновать. Как вы празднуете день рождения, так нужно праздновать рождение снова в Божью семью. То есть ты счастлив, что ты спасен. И когда мы читаем Библию, Библия говорит нам, что есть великие, 1 послание Петра, 1 глава, что есть великие, 9 стих или 12 стих там, те великие драгоценные обетования, которые Бог имеет для нас. Но, к сожалению, слишком много людей приходят к Иисусу, к Богу,
и отходят от него только по той простой причине, что они не могли понять или не хотят понять тот урок, то учение, то слово, ту проповедь, та тему, которую мы сегодня проповедуем вам. Они отходят от Бога только по простой причине, что они не понимают, не разумеют, что верующий может наследовать все эти обетования только посредством или через терпение. Терпение настолько необходимо для нашего хождения христианского, что Библия даже говорит, что терпение вашим спасайте души ваши. Ведь что другое Бог не говорит, что спасает душу ваши христиане, когда мы уже спасены. Мы, христиане, уже спасены, правда? Да, я понимаю, что в этом брызге Библии, абзаце Библии говорится о второе пришествии Иисуса Христа и о каких знамениях там будет. Но я хочу уделить внимание не на знамение, которое будет, но на этот стих. Это не просто относится к тому времени, когда будет скорби. Это открывает нам истину, которая реальна и актуальна для христианской жизни. Терпение, роль терпения в жизни каждого верующего. Мало того, что ты можешь получить без терпения в Царстве Божьем. Без терпения ты не сможешь даже дойти до конца твоего спасения. Кто из вас знает, что если человек спасен однажды, он может на следующий день потерять это спасение, если не осторожный. Если у тебя не будет терпения, ты отойдешь от Бога, ты начнешь опять пить, и ты умрешь в грехах, и ты не спасен. Ты говоришь, я был спасен 20 лет тому назад. Ты был спасен. Но не тот, кто был спасен, попадет на небо, а тот, кто спасен сейчас. Терпение ваше. Спасайте ваши души. Представляете себе, что люди приходят к Богу, они слышали, что все хорошо будет. Бог тебя исцелит, Бог благословит тебя финансово, Бог даст тебе семью, и ничего из этого не происходит. Они говорят, Боже мой, что за Бог? На тебе. Я сам себе справлюсь. Они не поняли, что без терпения твои возможности ограничены во Христе Иисусе. Без терпения то есть ты сам обрываешь количество и уровень, предназначенный для тебя благословения. Ты сам обрываешь просто то, что Бог планировал тебя дать. Без терпения. Потому что без терпения ты бросишь Бога. Ты скажешь, что что-то еще не получилось. Потому что твое время это не Божье время. Каждый раз, когда ты чувствуешь, что ты молился, или ты молишься, и Бог не отвечает тебе вовремя. Это не потому, что Бог виноват. Это либо потому, что ты что-то неправильно делал или делаешь, либо на самом деле Бог уже услышал твою молитву. А ты не получаешь ответ, как ты думал получить, потому что твое расписание не его расписание. Ты знаешь, что есть разница между ним и Богом. Разница между тобой и Богом в том, что Бог знает будущее. Он знает все. А ты очень много чего знаешь. Так что давайте научимся иметь терпение. Евреям 6 глава. Может быть, Бог тебе обещал, что у тебя будет муж. Ты говорил, уже 4-й год хожу в церковь, у меня нету мужа. Уповайся на Господа, не на мужа. И благодари Господа, что Он тот, который обещал, силен исполнить его обещание. Аминь. 6 глава 12 по 15 стихи. Я сказал к римлянам? Евреям, правильно. Евреям 6 глава 12 по 15 стихи. Потому что не то читаю. 12 стих по 15. Дабы вы не
Ablenilис, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. Чтобы вы подражали кого? Я не слышу вас. Я не слышу вас. Тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. Братья и сестры, ты не можешь наследовать никакое обетование, даже если ты спасен во Христе Иисусе, без веры и долготерпения. Когда я пришел к Богу, я служил Богу, я знал, что Бог обещает нам, своим служителям, процветание. Кто-то бил в моей квартире сегодня, новую квартиру, которую Бог благословил. И он пришел, он ходил, водитель. Он ходил, говорит, вот эта квартира теперь похожа на квартиру пастора. А там, где вы жили раньше, даже стыдно даже говорить, что наш пастор жил в такой квартире. Что это годится только для, максимум уровня домашней группы лидеров. Он шутил, конечно. Он говорит, там, где вы жили раньше, это только годится для лидера домашней группы максимум. А для пастора это не годится. Он говорит, вот теперь это достойное место для пастора. Теперь можно сказать, что можно приходить к пастору в гости. Слушайте, но я уже пастор не первый год. И не второй. И уже это не моя первая церковь. И когда я начал эту церковь, я жил в общежитии. Я не должен сказать, о, Господь, я служу тебе, вот, дай мне квартиру сразу или машину сразу. Я знал, что это будет, когда я никогда не гнался за деньгами, и я не буду гнаться за деньгами. Я никогда не гнался за квартиру, и никогда не буду гнаться за дом и квартиру, за машину, ничего материального. Я гнался только все время за Богом. И когда я даже был студентом здесь, мои сверстники, вы слышите меня, да? У меня был возможность заниматься бизнесом, когда я был студентом. Они сказали, вот все продают джинсы. Вы знаете, в 80-х годах иностранцы ездили за границу, привезли джинсы, шарп, магнитофон и компьютеры продают. Я сказал, я верующий. Я знал, что это все будет. Я спал то, что когда мы жили в общежитии, у нас были такие кровати, как в больнице. Мы назвали ленинские кровати. Но иностранцы не спали на таких кроватях. Я только один иностранец, кто спал там. И я уже был на 4-м курсе, на 3-м курсе. Ты говоришь, как будто ты на подфаке. Это на подготовиться, ты только что приехал, ты ничего не знаешь. Но я всегда где-то внутри знал, что не надо беспокоиться об этих вещах. Я знал, что если я буду служить Богу, рано или поздно, с терпением наследуют обетование. Если обетование в слове, имей терпение, служи Господу и имей терпение. Теперь я уже не сплю на ленинской кровати. Я вам точно скажу. На самом деле. И теперь я уже не живу в общежитии. Если вы считаете киевские ведомости, вы убедились, что я там не живу. Они точно знают. Они все знают. И если ты служитель Божий, тебя не надо себя защищать и говорить, что нет, не так. Слушай, когда ты жил в общежитии, когда у тебя ничего нету, никто тебя не замешает, и никто ничего не пишет о тебе. Но время придет, когда ты будешь наследовать обетование. Хотят, не хотят. Хочет дьявол, это не хочет. Если ты будешь терпением, верою и верно служить Богу, ты можешь наследовать обетование верою. Когда я пришел к Богу, мой отец выгнал меня из дома. Он говорит, что если ты будешь ходить в ту церковь, не в такую православную, как мою, я соберу мою фамилию обратно у тебя.
On va vibiri, libo moi dom, e moi família, ele foi o cerco. Представляешь? А я говорю, почему там? Я пришел к Богу, когда я учился в колледже, я приходил к нему, обманывал его. Когда я еще не был верующим, я говорю, что церковь, школа требует, чтобы мы делали пожертвования или деньги, что я покупал то, я покупал другое. Это был ложь. И когда я пришел к Богу, я пришел к нему, я сказал, папа, ты знаешь, я был поганым ребенком. Он говорит, что ты делал? Я говорю, я обманывал тебя там, обманывал. Говорит, ты что? Ты был таким плохим? Я говорю, в том-то и дело, что я был таким плохим. Я говорю, ты знаешь, почему я пришел сегодня исповедоваться тебе? Говорю, почему? Потому что я уже изменился. Вот, я теперь работаю, я принес тебе обратно все деньги, которые я украл у тебя. Вместо, чтобы он обрадовался, он сказал, что вот ты... Сначала где-то 5 минут он бы парализован, он не мог говорить, безмолвный был. А потом, когда он заговорил, я думал, что он меня обнимет. Он сказал, значит, ты такой плохой. И при этом еще сказал, если ты будешь ходить туда. Я говорю, не понял. Ну, что-то тут не то. Не пойму. Вроде бы человек должен обрадоваться. Вот парадокс. И я никогда не думал, что мой папа или отец когда-нибудь придет к Богу. Но терпением наследует обетование. Я был рад, когда я видел, что ему даже из церкви приходят, чтобы домашнюю группу у него провести дома. Теперь он сам принимает домашнюю группу у себя. Это человек, который меня хотел выгнать из дома. Когда он не понимал. Почему я такие примеры привожу? Может быть, ты слушаешь Богу сейчас, и все сухо и пусто. Я понимаю это положение. Я тоже был там. Может быть, ты сейчас служишь Богу, и твои родственники, они вот так рогами против тебя. Я понимаю. Я тоже был там. Но есть обетование в слове. Есть обетование в этой книге. Спасешься ты и весь дом твой. Что значит терпением наследуют обетование? Это значит, что они не ропщут, они не жалуются. Что, о, Господь, сколько ты уже обещал, это не получается. О, Господи, ну ты же не знаешь. Все. Они, когда им хочется роптать, когда им хочется жаловаться, они возвращаются к обетованию. Что ты сказал, Господь. И они укореняются в слове. Они утверждаются в Божьем обетовании. То же самое должно быть с тобой. Библия говорит, последовать и подражать те, которые обетованиями, которые терпением и верой. Что значит терпение и вера? Не просто терпеть, не знаю. Будет ли не будет? Не знаю. Будет ли не будет? Не знаю. Это не такое терпение мы говорим. Мы говорим о терпении с верой, который терпит, надеясь на что-то. Терпая, говорит, я все равно знаю, что будет. Я все равно знаю, что Слово будет исполниться. Я все равно знаю, что Бог, Он исполнит свое Слово. Я все равно знаю, что Господь не обманщик. Я все равно знаю, что Господь не подведет. Я все равно знаю, что весь мир может пройти, но Его Слово не пройдет неисполненное. Которые терпением и верой наследуют обетование. Какой ты будешь? Те, которые бросают церковь, которые бросают Бога, которые бросают слово и обетование и уходят из-за нетерпения. Или те, которые будут ждать, пока я не умру, я не перестану верить. Была одна такая женщина. Она, через нее, это на западе Украины, возле Львова. Пастор с Львова, который приезжает сюда проповедовать, он мне рассказывает эту историю. Через эту женщину все в этом селе покаялись. Не все, но
Баша процентов все верующие через нее церковь началась в этом селе. Но у нее из 9 детей ни один не был верующим. Ни один. И внуки, ни один, все отвернулись от Бога. Она стала посмешищем, позорищем в гору во всем селе. Что ты проповедуешь, все твои дети отошли от Бога. О, Масая. Она дожила до 100 лет. И все равно никто из детей не пришел. И внуки. Но я стою здесь, чтобы сказать вам, что через год после ее смерти, церковь Слова Веры началась. Церковь Победы началась. И они по одному начали сюда приходить. Мама проповедовала, она не знает, что такое Сандей. Она не знает, что такое церковь Слова Веры. Она жила и умерла. Она сказала, я знаю, что все равно мои дети придут к Богу. Я знаю, что все равно придут к Богу. Я молюсь за них. Она с протяжении 50, полвека молила за них. Вроде бы Бог перестал слышать молитвы. Вроде бы Бог стал глухим. Но Бог не стал глухим. Бог не стал перестать слышать молитву. О, он знает, что он делает. Твое время, это не его время. Даже если тебе кажется, что он перестал слышать, что он потерял способность слышать и помочь, он не потерял способность. Он не дремлет и не спит. И они приходили, вот, некоторые из них даже ходят в церковь до сих пор. Она умерла веря. И потому что она умерла при ее вере. Вернее, она умерла веруя. Она даже в смерти притянула своей верою, свои дети покаянию. Имей терпение. Терпением и верою наследует обетование. Что ты ожидаешь в твоей жизни прямо сейчас? Какие события? Что ты думаешь, что Бог должен делать? О чем ты уже давно молишься? И вроде бы Бог ничего не делает. Успокойся. Успокойся. Просто скажи ему, Господь, ты знаешь, что я верю в тебя. И ты знаешь, что я достаточно верю в тебя, чтобы ждать тебя. Любовь умеешь ждать. Библия говорит, подражайте таких людей, которые верою наследуют обетование. Верою наследуют обетование. Бог, давая обетование Аврааму, как не мог никем высшим клялся самим собой. 14 стих. Говоря, истинно благословляя, благословлю тебе. И размножая, размножу тебе. Итак, Авраам долго терпев, получил обещанное. Каким образом Авраам получил обещанное? Как? Долго терпев, он получил обетование. Скажи самому себе, Сандея, долготерпением получит обещанное. Не Сандея себе самому, то есть, как тебя зовут? Я про себя говорю, давайте всем скажем, назови твое имя, долготерпением я получу. Скажи, я получу обетованием, долготерпением. Господь не обманщик, Иисус не лжец. Я получу все равно. Обещанное мне. Все, что Бог не обещал, Бог способен делать. Он способен мне дать мое здоровье. Он способен мне дать мою семью. Он способен мне дать мое служение. Все, что Бог мне обещал, Он мне сделает. Он даст мне моего ребенка. Он спасет мою семью. Долготерпением. Я, Сандей, получу обещанное. 10 глава Евреям, то же самое. 10 глава Евреям, 35 стиха по 37. 10 глава Евреям, 35 по 37. 35 по 37. Итак, не оставляйте упование вашего. 35 стих читаю. Итак, не оставляйте упование вашего. Итак, Евреям 10, 35 по 37.
которому предстоит великое воздаяние. Не оставляйте упование вашего, веру вашу, упование ваше. Почему нам нельзя оставлять нашего упования? Ответьте мне по этому стиху. Почему нам нельзя оставить наше упование? У вас что, нету Библии или что ли? Ну, отвечайте, ну. Потому что этому упованию предстоит великое воздаяние. Отметьте себе, что за слово воздаяние. За то, что ты уповаешься, он воздает. Потому что Бог есть воздаятель, ищущий его. Евреям 11:6. Не оставляйте ваше упование. Слушай. О чем ты сейчас веришь, на что ты уповаешь на Бога сейчас? О том, что у тебя будет, допустим, квартира своя? О том, что твой муж покается? О том, что твои родственники придут к Богу? О том, что ты родишь своего сына или твоего ребенка? И о том, что Бог тебя исцелит? На что ты уповаешь на Бога? Не оставляй это упование. Не оставляй эту надежду. Не оставляй эту веру, что он силен, способен исполнить и делать тебя намного больше, чем ты просишь. Потому что этому упованию придет воздаяние. Now, отметьте себе слово воздаяние. Воздаяние – это то, что тебе дается за что-то. Воздаяние. Это как бы на обмен на твою веру, упование, дается тебе даяние. Не оставляй твое упование. Скажи этому самому себе и Богу. Я не оставлю своего упования. Я не брошу верить. Будет пробуждение на Украине, пока меня не выгонят, будет пробуждение. Даже если меня выгонят, пока я не умру, будет пробуждение на Украине. И ты уповаешь на что-то. So, Бог что-то сделает для тебя хорошее. И Он это сделает, если ты не оставишь твое упование. Дальше мы читаем 36 стих. Терпение нужно вам. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божью, получить обещанное. Братья и сестры, пойми, многие из нас исполняем волю Божью. Мы служим Богу страстно. Мы стараемся угодить Богу. И мы видим, что у нас ничего практически нету, чтобы показать на наше служение Богу. Мы исполняем волю Божью, но поймите, слово говорит, терпение вам нужно, чтобы исполнивши волю Божью, что? Получить обещанное. Слушай, братья и сестры, смотрите на меня прямо сейчас. Что-то, что Бог обещает человеку, то исполняй его волю. Напиши это себе. Большими буквами. Есть что-то обещанное, исполняющим волю Божью. Есть обещанное не за то, что я это делаю, то, что я делаю. За то, что я стою в группе порядке. За то, что я в прославлении. За то, что я служу Богу этим. За то, что я веру в Господа, молюсь в молитвенной группе. Что бы ты ни делал для Господа. За то, что я этим занимаюсь. Есть воля Божья, есть обещанное. И Библия говорит, каким образом ты получишь это обещанное, которое тебе принадлежит по праву, на которое ты имеешь право получить. Каким образом тебе это получить? Терпением нужно вам. Другого пути не дано. Чтобы исполнивши волю Божию, получить обещанное. Ты можешь исполнить волю Божию, все равно потерять обещанное. По одной причине, если у тебя не будет достаточно терпения. Поэтому держись за Бога. Даже когда будет тяжело, когда тебе кажется, уже все, не могу, ну все, сдаюсь. Держись.
терпение нужна вам, чтобы исполнивший волю Божию получить обещанное. Ты получишь обещанное во имя Иисуса. Ты не будешь терять твое обещание. К Римлянам 5. К Римлянам 5 глава. К Римлянам 5, 3 по 5 стихи. К Римлянам 5, 3 по 5 стихи. И не этим только, но хвалимся и скорбями. Хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. От терпения опытность. От опытности надежда. А надежда не постижает, потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым данным нам. Братья и сестры, забавный факт. Хвалимся, 30 стих говорит, хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. Оказывается, что ради того, чтобы научиться терпению, стоит и можно терпеть скорби. Какая бы ни была скорбь и протяжение и длительность этой скорби, если это тебя научит терпению, оказывается, что можно терпеть. Надо не только даже терпеть, но и хвалиться скорбями только ради того, чтобы получить терпение. Иногда Бог будет допускать некоторые испытания, и скорби, и проблемы на твой адрес и твою жизнь. Он будет задерживать твои чуда некоторое время, чтобы научить тебе терпению. И когда ты видишь, что ты в скорби, вы знаете, когда нам плохо, когда у нас есть скорбь, нам не хочется ждать. Когда у нас неприятности, нам хочется, чтобы побыстрее Бог двигался. Чтобы побыстрее ответ пришел. Но Библия говорит, если ответ не приходит во время твоей скорби, хвались Богу. Богом. Благодари Бога. Служи Господу хвалой. Потому что ты все равно получишь в этой твоей скорби. Братья и сестры, прими себя решение, что даже если ты не получишь ничего от скорби, что ты получишь терпение. Напиши себе. Я хочу научиться получить что-то от неприятностей, даже от скорби. А тебе терпение. Потому что написано, скорбь учит нас что-то. Любая скорбь, любая проблема, любая неприятность учит тебе уповаться на Господа с терпением. Поэтому, как церковь, у нас не очень веселое время с журналистами, с СБУ и с Комитетом по делам религии, все остальные государственные учреждения. Но видите, как мы радуемся здесь прославление? Мы радуемся, мы хвалим Господа. Даже в скорби. Потому что даже если мы ничего не получим с этой скорби, мы точно получим с вами терпение. Потому что сколько мы уже молимся. Мы молимся, еще ничего не получилось, значит, побольше молиться, терпение. Молимся, еще месяц ничего не получилось, значит, еще будем молиться. Терпение. Мы учимся уповаться и надеяться на Господа. Потому что даже само терпение дает тебе что-то. Библия говорит, что от терпения, если скорбь тебя учит терпению, то терпение тебе теперь дает чего? Опытность. Потому что некоторые из вас, вы не хотите терпеть, поэтому у вас нет опыта в жизни. Да? Если ты видишь неопытного человека, это потому что он всегда спешит. Он не хочет терпеть. Он не хочет учиться через скорбь и через терпение. Но если ты увидишь терпеливый человек, когда ты слушаешь его, изльется от него мудрость. Потому что по опыту жизненному, по терпениям,
Он уже набрал навыки, мудрость. Когда ты слышишь, я у тебя приятно, ты говоришь, это же человек мудрый. Мудрые не рождаются, мудрыми не рождаются, вот автоматически, вот так. Дурные не падают. Скорби, жизненное терпение учат опыт, приводит к опытности. Так что в твоей скорби не просто плакать, не просто рыдать, не просто скорбеть и все. Научись терпению. Благодаря Господа, хвалясь Ему. И чтобы через терпение тебе пришла опытность. А опытность, в свою очередь, даст надежду. А как мы с вами знаем, надежда что не делает? Ничто не постижает. Даже если что угодно произойдет в надежде, если ты будешь надеяться, если будешь надеяться на самом деле, всего сердца верить и надеяться, что что-то хорошее будет, то о чем Бог тебя гарантирует в том, что это не будет напрасно все равно. Какой-то результат от какой-то будет. Вы понимаете меня, нет? Научитесь ваши скорби терпеть и надеяться на Господа. Псалом 39. На английском это 40-й псалом. Псалом 39. Со 2 стиха до 6. Я заканчиваю. Последнее место. Псалом 39. Со 2 стиха написано: «Твердо уповал я на Господа, и Он преклонился ко мне и услышал вопль мой». Надежда не постижается. Если ты будешь уповаться на Господа твердо, посмотрите, именно тогда, когда Давид твердо уповался на Господа, именно тогда, когда он верил, не сдавался, когда он имел свою позицию, когда он именно это делал твердо. Твердо значит не поколебаясь. Знаешь, что такое твердо? Твердо. Уповай. Слушай, пускай твое упование станет твердо. Не то, что сегодня, может быть, Бог сделает. Вчера, вернее, может быть, Бог сделает. Сегодня, может быть, Он не сделает. Это не значит, это не твердое упование. А твердое упование значит твердо, значит, вы сделай во имя Иисуса. Что-то будет. Сделай. Аминь. Аллилуйя. Молись на языке шушу, если тебе сомнение придет. Поможет тебе. Твердо уповая на Господа, и Он преклонился ко мне. Когда люди уповают на Господа твердо, что Бог делает? Преклоняйся ухом к этому человеку. К его молитве. Он прикоснулся ко мне и услышал вопль мой. Позвольте мне сказать вам, что Бог собирается слышать свой вопль. Как церковь, позвольте мне сказать вам, Бог собирается слышать вопль наш. Когда мы будем уповаться на Него твердо. Вы твердо будете, давайте будем принять решение, что твердо будем уповаться на Господа, что журналисты перестанут видеть то, что не существует у нас. И начнут видеть то, что хорошее, то, что Бог делает. Давайте примем решение. Твердо будем уповаться на Господа, что люди перестанут захотеть меня выгнать с Украины как опасного рецидивиста. И они увидят, что я служитель Джова Бога. Давайте будем просто уповаться на Господа. Твоей ситуации, твоей проблемы просто уповайся на Господа. Вы думаете, Бог может делать твою ситуацию? Решить? У меня нет проблем. У меня лично нет проблем. Не существует. Они все у него. Пускай он там беспокоится. Я на него уповаю. Аминь. Когда ты вот так начинаешь уповаться на Господа,
Он преклоняет свое ухо и слушает тебя. Третий стих. Он услышал вопль мой и извлек меня от страшного рва, из тенистого болота. Вот то, что Бог будет делать для тебя тоже. Он извлечет тебя от страшного рва, от тенистого болота и поставит тебя на камни, поставит ноги твои и утвердит стопы твои. И вложил в уста мои новую песню. Хвалу Богу нашему, увидят ноги и убоятся, и будут уповать на Господа. Блажен человек, который на Господа возлагает надежду свою, и не обращается к гордым, и уклоняющимся к лжи. Много соделал ты, Господи Боже мой, о чудесах и помышлениях твоих о нас, то уподобится тебе. А тебе я проповедовать и говорить, но один превышает число. Короче, если вы будете уповать на Господа, Он то, что Он сделает для Давида, сделает для вас. Что Он сделает? Он тебя вырвет из твоего страшного рва. Он тебя избавит от твоего тенистого болота и поставит твои ноги на камни и утвердит стопы твои. Терпением ты спасешь себя. Терпением ты спасешь твою семью. Терпением ты спасешь свои финансы. Терпением ты спасешь свой бизнес, твою работу. Терпением ты в конце концов спасешь твою душу. Преклони свою голову, поговори с Богом. Что ты будешь иметь терпение. И этим терпением ты спасешь все только что можно спасать. Поблагодари Господа. Что Он дает тебе терпение. Он дает тебе благодать терпеть и ждать, и получать обещанное. Скажи Богу, что от твоей семьи ты будешь уповаться на Него, твердо уповаться на Него. И будешь дать терпение. Верою и терпением. Скажи Господу, ситуации твоей жизни ты принимаешь решение сейчас, уповаться на Господа и будешь дать веру от Него. Верь Господу и скажи Ему, Господи, что бы ни было, я больше не буду колебаться. Я буду верить Тебе, буду уповаться на Тебя. Насчет твоего здоровья, может быть, тебя что-то беспокоит? Скажи Богу, я буду верить и уповаться на Тебя. О, Господь, мы благодарим Тебя за Твое Слово, за благодать знать Тебя, знать качество Твое, которое называется терпением. Боже мой, относительно моей семьи, относительно моего служения, относительно моей жизни, относительно моего здоровья, относительно всего того, что Ты даешь нам, относительно все обетования, которые Ты дал в Твоем Слове. Ты сказал терпением, мы спасаем наши души. Именем Иисуса мы будем верить Тебе, мы будем терпеть и терпеливо ждать чудеса Твои, Боже. О, Господи, Ты сказал, терпением наследуют обетование. О, Боже, катаби карабахоси кила. О, Боже, мы будем терпением, Господь, наследовать Твои обетования. Все обетования, которые Ты даешь в Твоем Слове. Обетование успеха, обетование процветания, обетование, Боже, размножаться. О, царит и владычество силы Духа Святого. Мы даем Тебе, мы принимаем от Тебя, Господь. О, терпением мы получим. Мы увидим пробуждение Твоим терпением. Мы увидим движение Божьей благодати по этой земле. Терпением Божьим. И мы ожидаем Тебя, Господь. Мы веруем Тебя, Господь, что Ты осуществишь Твое Слово к нам. Ты осуществишь Твою волю в нашей жизни. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы прославляем Тебя, Боже. Ты достоин хвалы. Ты достоин все хвалы, Боже. Господь, я благодарю Тебя за Твое Слово сегодня. Я прошу Тебя, исполни это Слово в жизни каждого слушающего. Чтобы каждый из нас утвердился. Чтобы каждый из нас укоренился в Тебе верою, надеждою. И Ты сказал, надежда не постижает. И Ты сказал, Господь, мы получим обещанное. Я молюсь, чтобы все получали то, что они ожидают от Тебя. Я прошу Тебя, Боже, чтобы в скорби их, чтобы у них выработалось терпение.
И чтобы через терпение у них пришла опытность. И во имя Иисуса Христа мы верим Тебе и мы благодарим Тебя. Тебе слава и держава, Господи, за Твою верность и великолепие. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, дайте Богу оплески.